Здравствуйте! И с вами снова я, Ирина Банных, мастер Рейки, руководитель Школы Духовного Развития Вселенной Рейки. И сегодня мы с вами проведем настрой на божественное омоложение лица женщины. Перед началом сеанса примите удобное положение, например, сидя в кресле. Вы можете расслабиться. Обязательно отключите телефон, посторонние источники звука, телевизор. Постарайтесь, чтобы вам никто не мешал. И для лучшего усвоения настроя вы можете повторять его вслед за мной. Итак, приступаем. Господь Бог постоянно, круглосуточным, неиссякаемым, бесконечным потоком вливает в меня новый гигантский заряд жизненной силы на многие десятилетия молодой, веселой, энергичной жизни. Я вся насквозь наполняюсь новым гигантским зарядом жизненной силы. И Господь сразу во все системы организма, во все внутренние органы, во все нервные клетки головного, спинного мозга, во всю кожу, во все волосы на голове сразу, одновременно вливает новый, гигантский заряд жизненной силы. С яркостью молнии чувствуя, я вся, насквозь, наполняясь новым, гигантским зарядом жизненной силы. Господь Бог постоянным, круглосуточным, круглогодичным потоком вливает в мою душу, в мою голову, новый гигантский заряд жизненной силы. Господь Бог вливает в мою душу гигантскую божественную силу, и во мне рождается новорожденно молодая, новорожденно юная, веселая, игривая, шутливая душа, беззаботная, шутливая, девичья, юная душа. Я живу веселей, веселей жизнерадостней. Вся душа поет от счастья, от радости жизни. Солнечная, светлая, весенняя улыбка на моем лице. А Господь Бог постоянным, неиссякаемым потоком вливает в мою голову новый гигантский заряд жизненной силы, новый гигантский заряд энергии юности. Господь Бог постоянным потоком вливает в мою душу, в голову гигантскую, титаническую энергию быстрого-быстрого развития. Все мозговые механизмы непрерывно развиваются, резко усиливаются. Все мои способности быстро, непрерывно развиваются. А Господь Бог постоянным потоком вливает в мозговые механизмы воли гигантскую божественную силу. Мозговые механизмы воли усиливаются в миллионы раз. Господь Бог постоянным, круглосуточным, круглогодичным потоком вливает в мозговые механизмы воли неиссякаемым потоком гигантскую божественную энергию быстрого развития. Мозговые механизмы воли усиливаются в миллионы раз. В миллионы раз возрастает моя духовная сила, и во мне рождается божественная, всепобеждающая сила духа. С яркостью молнии чувствуя, рождается полное господство духа над материей, полное господство духа над телом. А Господь неиссякаемым, постоянным, круглосуточным потоком вливает в мозговые механизмы мышления колоссальную, гигантскую энергию быстрого развития. Мозговые механизмы мышления быстро, энергично развиваются и усиливаются в миллионы раз. В миллионы раз возрастает материализующая сила моей мысли. Каждая моя мысль о молодости, о крепком здоровье сопровождается гигантской силой импульсом с мозга во внутреннюю среду организма, который приводит все мое тело, весь организм, в точное соответствие содержания моей мысли. Весь организм мобилизует все свои безграничные возможности для точного исполнения моей мысли. И потому все, что я сама говорю о себе, обязательно, неизбежно
будет точно так, как я говорю. А Господь неиссякаемым, постоянным потоком вливает во все мозговые механизмы моих способностей гигантскую энергию быстрого развития. Все мои способности быстро-быстро, энергично развиваются. Все мои творческие умственные способности быстро, энергично развиваются. Во все физические способности быстро-быстро, энергично развиваются. Все духовные способности быстро, энергично развиваются. И я с яркостью молнии чувствую себя быстро развивающейся от рождения до сегодняшнего дня. Я с яркостью молнии чувствую, я снова рождаюсь быстро развивающейся юной красавицей, как в 15, в 17 юных лет. С яркостью молнии чувствую, у меня снова вся моя жизнь впереди. У меня вся жизнь впереди. Господь наполняет меня новым гигантским зарядом жизненной силы, новым гигантским зарядом энергии юности на многие десятилетия молодой, веселой, энергичной жизни. Я с яркостью молнии, своим внутренним зрением, вижу себя и через 10 лет, и дальше, развивающейся, божественно прекрасной, юной красавицей. С яркостью молнии, своим внутренним зрением, вижу себя и через 30 лет, и через 50 лет, юной, веселой, божественно здоровой, быстро и энергично развивающейся, все более талантливой, все более гениальной, юной, божественно прекрасной красавицей. И это наполняет меня торжествующей радостью жизни. А Господь постоянным, неиссякаемым, круглосуточным потоком вливает во всю мою нервную систему новый гигантский заряд жизненной силы. Господь постоянным потоком вливает во все нервные клетки головного спинного мозга, во все мои нервы, во всю мою нервную систему. Господь Бог вливает постоянным, неиссякаемым потоком новый гигантский заряд жизненной силы, новый гигантский заряд энергии юности на многие десятилетия молодой, веселой, энергичной жизни. Вся моя нервная система усиливается в миллионы раз. Вся моя нервная система быстро здоровеет, крепнет. Вся моя нервная система заново рождается новорожденной юной, нетронутой жизнью. Рождается новорожденная юная, божественно сильная, божественно здоровая нервная система. Во всю мою нервную систему Господь постоянным, неиссякаемым потоком вливает гигантскую, божественную, творческую, жизненную силу, всевозрождающую, всеомолаживающую, божественную, жизненную силу. Все лекарства, все воздействия на человека имеют свои пределы, а творческая жизненная сила не имеет никаких пределов. Я все могу. Господь Бог постоянным, непрерывным потоком вливает во всю мою нервную систему гигантской, титанической силы вновь родившуюся жизнь, всевозрождающую, всевосстанавливающую, всеомолаживающую гигантской, титанической силы вновь родившуюся жизнь. Вновь родившаяся жизнь титанической силой наполняет всю мою нервную систему. Всю мою нервную систему с гигантской скоростью оздоравливает, усиливает, заново рождает новорожденной юной, божественно здоровой, нетронутой жизнью. Во всю мою нервную систему неиссякаемым, постоянным потоком вливается гигантская, титаническая, новорожденная сила. Вся моя нервная система усиливается в миллионы раз. Здоровеют, крепнут нервы.
Во все мои нервы вливается стальная крепость. Стальная крепость вливается во все мои нервы. Я рождаюсь человеком стальных нервов. С яркостью молнии чувствую себя человеком стальных нервов от рождения и до сегодняшнего дня. С яркостью молнии чувствую себя божественно здоровой, быстро развивающейся от рождения и до сегодняшнего дня. Юной, прекрасной, юной красавицей. А Господь вливает во всю сердечно-сосудистую систему, во всю систему кровообращения, в сердце, во все кровеносные сосуды. Господь постоянным, нескончаемым, неиссякаемым потоком вливает новый гигантский заряд жизненной силы, вливает новый гигантский заряд энергии юности. Вся сердечно-сосудистая система усиливается в миллионы раз. Во всем теле рождается божественно свободная, божественно исправная, быстрая, веселая, молодое, юное кровообращение. А Господь продолжает постоянным, неиссякаемым потоком вливать в мое сердце новый, гигантский заряд физиологической энергии юности. Продолжает вливать гигантскую физиологическую силу. Господь продолжает вливать в мое сердце гигантские титанические силы, вновь родившуюся жизнь. С гигантской скоростью все мое сердце заново рождается новорожденным юным, божественно здоровым, божественно исправным. Во все структуры сердца вливается новый гигантский заряд жизненной силы. Все структуры сердца заново рождаются, новорожденные юными, божественно исправными. Все сердце с гигантской скоростью восстанавливает новорожденное юное, божественно правильное внутреннее строение. Снова рождается новорожденное юное, божественно здоровое, нетронутое сердце. Снова рождается новорожденное юное, божественно здоровое, божественно здоровое, нетронутое сердце. Сердце во все кровеносные сосуды сердца, во все кровеносные сосуды всей сердечно-сосудистой системы Господь постоянным потоком вливает новый гигантский заряд жизненной силы, вливает гигантскую титаническую божественную силу. Во всю сердечно-сосудистую систему Господь Бог вливает постоянным неиссякаемым потоком гигантскую божественную омолаживающую силу. Вся сердечно-сосудистая система усиливается в миллионы раз. Все кровеносные сосуды усиливаются в миллионы раз. Все вены от темени до кончиков пальцев обеих рук, обеих ног усиливаются в миллионы раз. Я с яркостью молнии чувствую, во всем теле рождается молодое, быстрое, веселое кровообращение. А Господь Бог постоянным потоком вливает в меня божественную свободу жизни. Я живу божественно свободно. Во всем теле рождается божественно свободное, быстрое, веселое кровообращение. Во всем теле рождается быстрое, веселое кровообращение. Внутри самого сердца кровь течет все более свободным, все более широким потоком, как веселая река в половодье. Кровь течет внутри самого сердца все более широким, свободным, радостным потоком. Внутри самого сердца беспредельно просторно. Внутри самого сердца беспредельно просторно. А Господь Бог постоянным, неиссякаемым потоком вливает в меня ярче солнца, святой, серебристый, божественный свет. Вся душа моя ярко-светлая, вся душа наполнена святым, серебристым, божественным светом. Вся насквозь голова ярко-светлая. Внутри сердца ярко-ярко светло. Внутри сердца ярко-ярко светло, беспредельно просторно. Внутри сердца
Ярко-ярко светло, беспредельно просторно. Вся душа ярко-светлая, голова вся насквозь ярко-светлая. В глазах ярко-ярко светло, иду птицей на крыльях лечу. Голова легкая-легкая, вся насквозь яркая, светлая, в глазах ярко-ярко светло. А Господь Бог постоянным, неиссякаемым потоком вливает в мою голову святое божественное исцеление, божественную творческую жизненную силу, титанической силы вновь родившуюся жизнь, гигантскую новорожденную силу. Господь постоянным потоком вливает в мою голову святое божественное исцеление. Гигантские титанические силы всю мою голову заново рождают, новорожденный, юный, божественно прекрасный. Во все волосяные луковицы на голове сразу одновременно вливается новый гигантский заряд жизненной силы. Вливается гигантская, титаническая, новорожденная сила. Гигантская энергия новорожденной жизни вливается во все луковицы на голове, во все волосы на голове. С гигантской скоростью все луковицы на голове оживают, оживают. Волосы быстро, весело растут. Появляются все новые густые волосы. Во всю кожу головы, лица, горла, шеи, груди Господь постоянным потоком вливает гигантскую, омолаживающую, божественную силу, омолаживающее божественное исцеление, омолаживающую титанической силы вновь родившуюся жизнь. Все гигантские титанические омолаживающие силы с гигантской скоростью заново рождают всю кожу головы, лица, горла, шеи новорожденной юной, божественно прекрасной. Во всю кожу волосистой части головы, во все волосы одновременно Господь вливает новый гигантский заряд жизненной силы, новый гигантский заряд энергии жизни. Я с яркостью молнии чувствую, во всю кожу на голове вливается новый гигантский заряд жизненной силы. Во все волосяные луковицы на голове, во все волосы на голове нескончаемым потоком вливается новый гигантский заряд жизненной силы. С гигантской скоростью оживают луковицы. С гигантской скоростью на голове оживают, быстро, весело растут все новые, все новые, все новые волосы. Волос на голове становится все больше, волос на голове становится все больше, волосы на голове становятся все гуще, рождаются новорожденно густые, божественно густые, крепкие, красивые, юные волосы. А Господь постоянным, нескончаемым потоком вливает во всю кожу головы, лица, горла, шеи гигантской силы божественное омоложение. Я с яркостью молнии чувствую, вся кожа головы, лица, горла, шеи в одно мгновение снова рождается новорожденной юной, упругой, эластично упругой, божественно прекрасной. С гигантской скоростью свежесть юности рождается в моем лице. С гигантской скоростью свежесть юности рождается в моем лице. Радостная свежесть юности рождается в моем лице. Вся голова полностью обновляется. Вся голова заново рождается, новорожденной юной, божественно прекрасной, как в юные 15-17 лет. Я снова рождаюсь божественно прекрасной, веселой, счастливой, юной красавицей. А Господь Бог постоянным потоком продолжает вливать в мою голову новый гигантский заряд жизненной силы, новый гигантский заряд энергии юности, гигантскую божественную энергию быстрого развития. Весь головной мозг непрерывно совершенствуется,
Быстро и энергично развиваются все мои способности, а Господь Бог постоянным, неиссякаемым потоком вливает во всю мою кожу, во все мои кожные покровы новый гигантский заряд жизненной силы, новый гигантский заряд энергии юности. Во всю кожу вливается оздоравливающая, омолаживающая, титанической силы вновь родившаяся жизнь. Вся кожа заново рождается, новорожденной юной. Все структуры кожи с гигантской скоростью возрождаются. Вся кожа заново рождается, новорожденной юной, упругой, божественно прекрасной. Вся кожа на руках, ногах заново рождается, новорожденной юной, упругой, упругой, божественно здоровой. А Господь Бог постоянным, вечным потоком вливает во всю мою кожу, во все кожные покровы новый гигантский титанический заряд жизненной силы, гигантский титанический заряд энергии быстрого-быстрого развития. Все кожные покровы с гигантской скоростью в одно мгновение восстанавливают новорожденно-молодое внутреннее строение. А Господь Бог постоянным, круглосуточным, вечным потоком вливает во всю мою кожу гигантский титанический заряд энергии жизни. Вся кожа с гигантской скоростью в одно мгновение заново рождается молодой, здоровой, эластично упругой. Все лицо рождается новорожденно юным, божественно прекрасным. А Господь Бог постоянным, круглосуточным, вечным потоком вливает в мою голову новый, гигантский, титанический заряд энергии жизни. Вся кожа головы, лица, горла, шеи наполняется гигантской энергией жизни. Вся кожа с гигантской скоростью оживает. Оживают волосы. Вся кожа головы, лица, горла, шеи в одно мгновение по воле Бога заново рождается молодой, божественно красивой. С гигантской скоростью вся кожа лица заново рождается новорожденной юной. В одно мгновение свежесть юности рождается в моем лице. В одно мгновение все мое тело восстанавливает божественно прекрасный юношеский внешний вид. Все тело с гигантской скоростью восстанавливает новорожденно юный, божественно прекрасный внешний вид. А Господь Бог сплошным, вечным потоком вливает в мои ноги новый гигантский титанический заряд жизненной силы. Ноги заново рождаются новорожденно юными, божественно красивыми, сильными, быстрыми, неутомимыми. Мои ноги в одно мгновение заново рождаются новорожденно юными, божественно прекрасными, быстрыми, сильными, быстрыми, неутомимыми. А Господь Бог постоянным, вечным потоком вливает в меня новорожденную юность. Я вся, вся-вся, насквозь, наполняюсь новорожденной юностью. Я с яркостью молнии вижу себя в будущем новорожденной юной, божественно прекрасной, юной красавицей. А Господь Бог продолжает круглосуточным, круглогодичным, вечным потоком вливать в меня гигантской, титанической силы новорожденную юность. Я вся насквозь, наполняясь новорожденной юностью, в одно мгновение заново рождаюсь новорожденной юной, божественно прекрасной красавицей. С яркостью молнии вижу себя в будущем и через 10 лет, и через 30 лет, и через 50 лет новорожденной юной, божественно прекрасной, здоровой, цветущей красавицей. А Господь Бог постоянным, вечным потоком вливает в меня гигантскую титаническую энергию быстрого-быстрого развития. Своим внутренним зрением я с яркостью молнии вижу себя в будущем быстро-быстро развивающейся. С яркостью молнии вижу себя в будущем быстро-быстро развивающейся
юной красавицей. А Господь Бог продолжает постоянным, круглогодичным, вечным потоком вливать в меня новый, гигантский, титанический заряд жизненной силы. Я вся насквозь постоянно, вечно наполняюсь новым, титаническим зарядом жизненной силы. Я здоровею и крепну, здоровею и крепну, с яркостью молнии чувствую себя вечно здоровеющей, крепнущей от рождения и до сегодняшнего дня, и продолжающей здороветь и крепнуть, здороветь и крепнуть. С яркостью молнии, своим внутренним зрением, вижу себя в будущем и в настоящем, вечно здоровеющей, крепнущей, вечно здоровеющей, крепнущей, юной, прекрасной красавицей. А Господь Бог продолжает вечным потоком вливать в меня гигантскую титаническую энергию юности, с яркостью молнии чувствуя постоянное прибавление все новой энергии юности. С яркостью молнии чувствуя, я быстро, с каждым часом рождаюсь юной красавицей, все более энергичной, все более быстрой, все более энергичной, все более быстрой. Да будет так! Я вам желаю молодости, красоты, здоровья, обаяния. Вы самое прекрасное, вы самое красивое, вы самое юное, самое здоровое, самое замечательное. Да будет так. С вами была Ирина Банных, мастер Рейки, руководитель школы духовного развития Вселенной Рейки. И если вам нужны индивидуальные настрои на омоложение, на исцеление от любого заболевания, если вам нужны индивидуальные настрои на нормализацию обменных процессов, на восстановление вашей фигуры, на восстановление стройности вашего тела, пишите мне, адрес перед вами, я для вас составлю индивидуальный настрой и запишу именно для вас, на ваше имя, на вашу ауру. Только для вас будет этот настрой. И плюс я добавлю для вас исцеляющий сеанс Рейки, который будет составлен именно для вас. И вы в любое время, включая плеер, магнитофон, компьютер, независимо, где вы решите прослушать настрой, я всегда буду с вами, я всегда буду помогать вам. Всего доброго, удачи, до свидания.